Всем привет! Меня зовут Лиса, и сегодня я снимаю новогодние идеи. Кстати, смотрите, какой у меня новогодний мишка. А еще у меня есть новогодний олень. Ну и давайте приступим к видео. Для макромной снежинки вам понадобится степлер, ножницы и скотч, и бумага, которую мы сложиваем в квадрат и вырезаем это. После мы это сложим в треугольник, еще в один треугольник. Вам понадобится таких 6 штук. Далее мы делаем 3 надреза, чтобы у нас получилось 4 полосочки. После мы разворачиваем нашу фигуру и серединку нашей фигуры склеиваем скотчем. Переворачиваем фигуру и опять же скрепливаем серединку. Повторяем это все 2 раза. У нас получилась вот такая вот интересная лепесток снежинки. Дальше мы должны скрепить эти штуки по трое, а после соединить их вместе. Ах да, и лепестки также надо соединить между собой. И вот такая вот красивая снежинка у нас получилась. А сейчас я сделаю маленькие снежинки. Так, сейчас я разверну, что у меня получилось. И посмотрим. Ну и вот какая снежиночка у меня получилась. И это все я приклеила на окно. Смотрится очень красиво, особенно вечером. А сейчас я буду делать вот такой вот камин. И для него вам понадобится карандаш, скотч, рулетка, обои, клей и сама же коробка. Вначале я измеряю параметры моего будущего камина. После вырезаю коробку и придаю ей форму камина. Теперь в бой входят обои, клей и кисточка. Сейчас я открываю обои. И отрезаю горлышко бутылки, чтобы налить туда смесь клея. Клей будет настаиваться 15 минут, а пока вам предлагаю посмотреть спектакль. Ха, классный спектакль. Итак, я отмеряю спинку камина и намазываю клей на обои, чтобы его приклеить на камин. В этом деле мне помог папа, потому что я немного рукопоп. Также папа мне приклеил фриз. И вот такой вот красивенький камин у меня получился. А если тебе понравилось видео, ставь лайк и подписывайся на мой канал Лиза Файн.